Пришел на вечерний клев. Жар поутих, дневной пыл. Сейчас свежо, ну душно. Душноватенько все равно. Ветерок такой небольшой есть. Снасти закинул. Сразу поклевка. Ну это мелюзга теребит. Что на эту удочку, что на вторую. Только закинул, минуту не прошло, сразу начали щипать. Посидим, посмотрим. Моллюск пожаловал. То, о чем я говорил. Мелюзга. На засылочку пойдет. Акушарик. Шарик такой вот. Поклевки идут одна за другой, только успевай закидывай. Но рыба, конечно, не крупная. Вот только опять закинул, сел, наверное, минута прошла, и, пожалуйста, снова поклевка.
Опять окушарик. Тишина, штиль. Комаров практически вообще нет. Птички чирикают. Там вон только тучка какая-то накатывает. Но я все-таки надеюсь, что она меня минует. Не хотелось бы раньше времени уходить отсюда. Ну, в плане клёва мелюзга клюет. Крупных нету. Ну, хоть не скучно сидеть. Хоть что-то где-то как-то маленько проскальзывает. Без того незначительный клев вообще пропал. Даже мелюзга отвалила. Время 8:30. Там тучка накатывает. Дождь уже спускался несколько раз. Вот такой легкий морсящий. Так что принял я решение на этом закончить этот вечер на реке. Пойду костерок пожгу. У меня там местечко из деревни оборудовано. В лесу, недалеко от дома. Пойду туда, посижу там, может. Давно костер не жег. Месяца с мая, наверное. Да, где-то так. Так что сейчас туда я перебазируюсь. Если не задождит, конечно, пока все это собираю и иду. О, прибежал, орет опять. Так, ну все. Живчиков я обновил. На одном, кстати, 2 были целые, нормальные, живые. 1 мертвый и одного не было, то есть стащили. Поставил 4 штуки. Все, утром приду. Дождя не было, так-то передают дождь. Я тут снасти-то оставляю, конечно. Так что в любом случае придется идти сюда. Даже по мокрой траве он там. Ладно, приду, что. Как-нибудь уж прорвусь. Если будет дождить, да. А теперь на костер. Так, ну вот, костровое мое местечко. Так вот оборудовано. Ну, столик тут. Сиденье. Здесь уже такой. Там сидушка. Все под крышей. Все чинно. Да, с мая месяца, наверное, не был. Все в паутине погрязло. Там вот речка текет. На данный момент она в связи с аномальной жарой пересохла. Сейчас до осени, наверное, так будет. Пока дождей хороших не будет. Так, ну вот, собственно, и костер здесь сейчас буду я жечь. Красота. Там вообще заросли какие дичайшие. Зимой это все хорошо просматривается, листвы нет, а сейчас да. Буйство природы. Ну ладно, начнем разжигать. Смеркается.
Полдесятого. Ну тут в лесу-то темнее. Если вон туда-то выйти, там еще светло, более-менее. Здесь-то вон что. Густые кроны деревьев затмевает. Сижу, балдею. Музыку слушаю. Тишина. Что удивительно, ни одного комара вообще нету. Хотя на улице 20 градусов. Просто изумительно. Ни одного комарика. Красота просто.